Вьюга на 26 апреля 1912 года. Что тебе надобно, вьюга? Ты у окна завываешь, сердце больно тревожишь, грусть и печаль вызываешь. Прочь уходи поскорее, дай мне забыться немного. Или не слышишь, я плачу, каюсь в грехах перед Богом. Дай мне с горячей молитвой слиться душою и силой, ведь я истратился духом, скоро сокроюсь могилой. Пой ты тогда надо мною, только сейчас удалися, или за грешную душу вместе со мной помолися.